Есть вот такая задняя бабка. Помогите, кто может определить модель, от какого она станка. Пиноль рабочий ход 80 мм, внутренний посадочный, конус Морзе номер 2. Вот такие салазки у нее. Не могу нигде найти. Есть от станины до центра где-то 110 миллиметров. Вот хочу пристроить ее на СТД-120, потому что старая бабка очень плохая. Заодно покажу вам свою мастерскую. Это вот мой-то сверлильный. Сделан из электродрели Е1015. Очень мощно. Спокойно сверлит 16,5 миллиметров. Здесь я творю свои замыслы. Точило небольшое. Алмазный диск. Войлочный круг. Отвал, купленный за рубль. Очень удобный. И пристроен вот к этому мотоблоку. Сделал сцепку для прицепа с мотоблоком. Иногда требуется где-то в деревне, на огороде что-то привезти. Ну вот будем думать, что так лучше. Это мое место отдыха между делом. Гараж холодный. Вот. Ну, благо дом рядом. Чай попить всегда есть где. Также сейчас пойдем еще в столярную мастерскую. Это мой Рейсмус. Маленький, но очень удобный. Китайский. На 319 ножей мне хватает. Это мои заготовки тут сушатся. Где что попадет. Вот корпус готовый. 10-рамочный улей на 300 рамку. Там еще корпус лежит. Вот здесь мастерская теплая. Это мой строганно-пильный. На нем я выбираю четвертя, шпунты, торцую. Все делает довольно точно. Вот, купил частотник. Вот такой китайский. Сейчас свет включим. Вот такой китайский частотник. 0,75 киловатт.
Работает неплохо. С первого раза запустился и пошел. Правда, надо настроить пуск и остановку. Ну, в принципе, меня пока устраивает плавный. Вот прибавляем обороты. Частота растет. Вот 50 Гц. Рабочая частота. Убираем в обратную. До 18 Гц. Вот так он вращается. Вот. Ну хорошо, удержишь ничем. Бесполезно. Нет, я доволен. Включил с первого раза, ничего не делал, ничего не настраивал пока дополнительно. Инструкцию скачал в интернете. Вроде все. Вот так переключается вращение. Пошел в обратную сторону двигатель. Включаем. Вот это доньи у меня готовые от ульев. Последняя партия. Подкрышники. Так вроде бы все хорошо и все удобно. Там инструмент ручной, пила дисковая. Это всякая оснастка, приспособления, боковинки на рамках делать на сверлильном. Это ровный рез. Это в бруске лежат. Когда настраиваю размер четвертя, ну вот на них испытываю предварительно. Что еще сказать? Но большая просьба, конечно,